запрошується і знову у нас матч представників України та Казахстану в центрі Розваги, «Панорама Чернівці. Один з найбільш очікуваних поєдинків, сьомий поєдинок, в якому родзинка є у нас. Родзинка буковинська чернівецька поруч Едуард Погодін. Це теж родзинка, але головна родзинка у нас на ринку. Да, ви знаєте, у нас цікавий, нас чекає дуже цікавий бой, в якому в красному углу... Боксирует представитель Черновцов горо... городской федерации бокса Черновцов это Александр Стрелецкий весовая категория 75 килограмм. А вот вы видите, как кодекс, его Он выходит, как его встречает публика, потому что действительно один из самых таких зрелищных боксеров с, с очень интересной техникой ведения боя. А ему его, его соперник один из самых опытных боксеров в Казахстана представителей. Казахстана, которые приехали к нам на матчную встречу, это мастер спорта международного класса. Он же является капитаном команды, которая приехала к нам на встречу. Это Рустам Цваев. И мы все в ожидании боя. В ожидании боя, потому что э, я Рустама Цваева видел несколько раз, и мы с ним встречались э, на турнире в прошлом году, в августе месяце, мы с ним встречались э, на турнире. Кадырова, Кадырова в Чечне, куда мы с Александром Погодиным и с Сергеем Сизовым ездили боксировать. И тогда он на меня произвел, произвел очень такие сильные впечатления своей нестандартностью, своей манерой ведения боя. Но опять же, мы, мы знаем, что у Александра, у нашего Александра Стрелецкого всегда есть, всегда есть что предложить любому сопернику. Как э, очень интересный очень интересный был такой эпизод, когда мы, у нас была открытая тренировка, когда казахи тренировались в Дю США, и как бы наши, наши ребята черновицкие смотрели, как они били, как казахи били лапы, как они работали на этом кураже, и Саша смотрел на, на Рустама, смотрел, говорит, ну, он бьет боковые удары, «Ну, мне они не страшны». «Мне они не страшны, они на меня не действуют». Это такая фраза была. «Он любит боковые удары, но на меня они не действуют». И опять же, смотрим. Интересно, бой начинается с разведки. Цвай вышел более уверенно. Видите, он универсальный боксер, он меняет стойки. То работает левшой, то правшой. Он себя обоюдно хорошо чувствует в любой манере ведения боя. Саша нас перекрыт, присматривается, ищет свою манеру, ищет, маневрирует. Да, зашагивает за ногу очень грамотно, да И пытается, пытается найти свой правый боковой О, да, о, нашел, да, нашел молочина, на, нашел правый боковой Точно попал, точно выиграл од, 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 одну очку, один удар Якщо говорити про Олександра Стрілецького, він є майстром спорту середнім призером молодіжного чемпіонату України, ну і переможцем деяких представницьких міжнародних турнірів, так ось його я б назвав, можливо, гатуза українського боксу, тому що є такі, ви знаєте, що він е, е, любить спорту і... Футболу є був такий гравець Мілано, італійського гатузо, який ну просто теж називали його з великим серцем. Так ось Сашко Стрілецький це такий же такого ж типу. І, до речі, цікаво, що він, власне, його дідусь був гравцем Чернівецької буковини футболу. Тобто, був один з найбільш талановитих, як називали його, найбільш талановитих футболістів. Смотрите, який інтересне розмін, да який інтересне розмін. Раз, да да да, видите, все время Наще, да да да, все время казахский боксер ищет у, ищет возможности попадания в туловище, а как отвечает эффективно Александр? Левый боковой, правый прямой, да да да, и тут же смещается, смещается, уходит на фу, уходит в сторону, да да да, уходит в сторону, уходит за ногу, но видите, Сваев ударами пытается сбить дыхание Александра ударами по по туловищу Александр очень хорошо контратакует. Ну, і бачимо, до речі, це так, як відступ Василь Кияшки. Я побачив фотографа в куті. Його фото можна подивитися на sportbook.com, і він дякує йому за підтримку теж іншим медіа-партнерам цього цих змагань. Ось і Рустам Сваєв він є слідним призером чемпіонату Азії. Тобто не просто майстер, кожного міжнародного класу, який брав участь в чемпіонатах світу. І це спортсмен, який вже має чималі досягнення в своєму активі. Сашко в цьому плані Стрілецький менш скромніші досягнення має порівняно з Рустамом Сваєвим. Тому э, не просто, Ось мы видим, что уже кровное облыщение. Ну Сашка. небольшое кровотечение – это обычное явление в боксе, то есть это как бы не не. Не критичное Не, не, это это просто, это небольшие кровотечения, оно как бы не мешает. Главное, чтобы это кровотечение не мешало дыханию. Но Саша всегда отличался очень хорошей очень хорошей выносливостью, и он бегает кроссы, и он занимается, так что я думаю, что это не повлияет это кровотечение на, на дальнейшую работу. Ну, Один з цікавих, до речі, турнірів, він виграв також в Казахстані минулого року, якщо я не помиляюся, Сашко Стрілецький. Якраз він, тобто має досвід виступів на виїзді, хоча ось це перед початком цього, точніше, на початку цього матчу, під час церемонії, в цій церемонії відкриття, виступаючи Ой, який хороший правий боковий через засту, да, да, так дуже да, добре. Да, Видите, двигається, тягне на себе и этими боковыми ударами бьет на опережении, но я вижу небольшое замешательство. На лице казахського боксера у не он, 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 может пристроиться, да, он не може пристроїтися. Да, вони можуть пристроїтися, вони ще ну очасні посія. Не да, перший раз, до речі, так no я ось говорю no. про те, що е секретар міської ради Віталій Михайлішник під патронатом, якого відбувається цей матч, він так натягнув, ніби що наступна зустріч має відбутися вже в Казахстані. Я думаю, що це не проблема. Може бути цілком така зустріч і казахи будуть зовсім не проти. Він ем теж потрібно для досвіду і в тому числі вдома виступати. Ось. ну и Сашко молодец. Вине, пока что довольно гидно, остается с багато свичнейшим, не багато боксером Рустамом Сваева. Ну, ну, да, я поддерживаю Георгия, что это один из самых опытных и сильных боксеров, которые к нам приехали из представителей Казахстана. И еще раз говорю, что я не только как бы о нем не только можно прочитать в интернете, но я видел его бои на турнирах разного уровня. Опять же вспоминаю 2012 год. Август месяц, турнир Кадырова в Грозном, в Чечне, где он очень достойно выступал очень сильно. Но ну, я хочу сказать, что Цваев э, чемпион Казахстана, весовой категории 69 килограмм. Это, это очень серьезный уровень по, по взрослым. Смотри, какой обмен ударов с живота на голову. Цваев постоянно ищет ищет ударами в, по корпусу. Он пытается сбить дыхание Александру. Еще, еще раз видите, как дублирует. Саша, конечно, железная воля выдерживает эти все удары и точно и огрызается. Молодец, Александр. Только так, только так, не, не сдаваться. Ну и тактику, все-таки, я думаю, непогано, знаете, э, вдал, я бы сказал, выбрал все-таки на своей двубий. Ну, Опять играли. ниже пояс. Что это такое? Третий удар ниже пояса ну, у Рустама. Это, конечно, же никуда не годится. Уже традицию, так ну, нет, ну, это уже стоит традицию. Нет, это так, так нельзя, тем более, такой опытный боксер. Э, ну, Можно вот здесь. Вот. Не вытребует нервы, в определенной мере, но але, э, я думаю, что удалось все-таки выбрать эту тактику, закрытую для Сашка, он все-таки больше т... закрывается. Опять удар вот, ниже пояса, да, вот абсолютно, рефери уже должен давать предупреждение, потому что это уже... Ну, враховывая дружный характер в встрече, Абсолютно не верно, да, да, абсолютно верно, Георгий, да. Второй раунд закончился, очень интересный второй раунд, очень ровный, очень ровный, и вот нам, конечно, с Георгием очень интересно наблюдать именно вот... с висоти тут видно всі всі мельчайші нюанси цього бою. Ну і зараз Сашко Стрілецький який у нас на екрані, він якраз чекає від Геннадія Соловйова якихось підказок, ну, ясно, що певні корективи можна ще по ходу. А я хочу сказати немножечко несе слів от як раз о Владимирі Дворцові, який секундирує Цвайву, это высокий седовласый, такой представительный представительный мужчина он э, тренер-консультант к сборной команды по боксу к Зелардинской области то есть его специально пригласили для повышения уровня казахского бокса вот он как раз благодаря ему эта встреча и состоялась потому что он предложил привести казахов к нам в черновцы потому что у нас с ним очень дружеские отношения и с вот Бо смотрите, какой, разбо... какой размен ударов, так. что вы, говорите? вот это да, вот это бой. Вот саби, так, но вот это просто... бой. Смотрите, Сваев не ожидал и поправляет шлемы, пропустил удары. Еще пропускает. Но... Пропускает, пропускает, но... да. Александр попадает несколько точных ударов. Смотрите, они сошлись просто на средней ближней дистанции. И фантастично, фантастично, просто... третий. Просто... Начало третьего просто... раунда, конечно, просто, просто шикарный. Ну и еще, ну мы э, знаем, что Рустам Сваев и. Є... Титулованим боксером, і від нього ми могли очікувати, то від Сашка такі вибухи. він в принцип, теж в його характері, це, але з такою якістю він провів цей вікна, абсолютно вірно. Він, він верно, абсолютно верно, да. точно відпадає. Він зараз йде поїзд, опять поїзд своєї дистанції. И поиск именно возможности для, по, для попадания по, по, по казахскому. Еще раз правый. Правый боковой. Да. Уклонился. Вот видите, то, что Александр говорил, я, я боковых ударов не боюсь. Я под них могу нырнуть и ответить, хорошо. Ну, вы бачите, что Сашко все свои силы на третий раунд. Ну, я это жертвую. и смотрите, видал... придерживает уже, придерживает казах и дает освободить руку. Ну, для казаха, Отлично. я думаю, что теж... и Целов... опять ниже пояс. Ну что это? Они уже не будет зауважения? <свистит> так и не <немає>. мои <свистит> Все в товарищеские турниры, с этой секрет того, что он пробачает уже отличный, отличный бой, Попадай. смотрите, попадает, попадает, точно, по... и еще раз попадает, возле? да, да, плывет, плывет, Таким темпом, может еще и закинуть, плывет казахский боксер, еще раз попадает, Той, какие точные попадания, Александр, конечно, просто, просто фантастичный. фантастичный бой, концовка, концовка боя, третий раунд. Браво, Отличный браво, бой. Браво, же то, как он закончится, просто можно аплодовать прекрасный, прекрасный бой, прекрасный. Оба боксера, и Руслан Сваев, и Александр Стрелецкий. Ну, присмотрите, как реагируют зрители. Ну, это, конечно же, прекрасный бой, потому что оба достойных. Ну, наверное, один из самых красивейших боев, из Под тех, которые мы видели. Сушка, вперед, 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 отлично. Ну, это характер, это вот за украинского бокса. Да, вот это, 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 конечно, это мужик, это мужик, который, который не, не, не ломается, а идет вперед и тут же отвечает, тут же отвечает. Мало смотрите, какая эффектная комбинация. Видавши стики сил в первых двух раундов, я вот пометил, как Сашко шоу выключает. И опять живот-голова. Вот это бой, можно только аплодировать. От боя боксером и как реагирует публика, конечно, просто фурор. Александр провел прекрасный бой. З таким сильним іменітним соперником він прекрасний бой провів. Я жартував, що Сашко залишив всі сили на третій раунд. Насправді він я бачив, як він після другого раунду йшов хитаючись, тобто вже майже всі сили були видані і які він видав третій раунд. Ну, просто ось, ось це витривалося. усе тренування, ну, якість тренування тут ось ми бачимо вже на ринку. Абсолютно вірно. Ось це проявилось. Ну і Віталій Михайлішені секретар міської ради, готовий вже готовий. Да, Такой бой, такой бой, награждает, конечно, действительно. Мы видим, что и Володимир Загурский... Да, они не могли, они не могли с Да, да, они с таким... мы И вот с... ничья. Ничья. Я думаю, что справедливо. Справедливо что... боевая ничья, потому что оба боксера проявили, показали такой бой прекрасный. И на, на таких эмоциях, что это, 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 это абсолютно справедливо награждают обоих боксеров, жмут руки. Действительно, прекрасный бой. И, и дякую, дякую тим. Ну и мы дякуем благодарим за просто блескучий цей поединок. Рахунок остается у нас ничейным, а мы встретимся уже в восьмом поединке.